Помнить пройденный путь призывает нас Бог. Мы пришли в дом молитвы сегодня и желаем исполнить священный наш долг. Вспомнить дивную милость Господню. Вспомним то, как мы шли христианским путем под высокою Божьей десницей, как Он шел перед нами и ночью, и днем, не давая с дороги нам сбиться. Вспомним тех, кто когда-то прошли впереди, крови след за собой оставляя. Тех, кто жизнь отдавал на тернистом пути, верность Божьим заветом являя. Вспомним наших отцов, дедов, прадедов, тех, кто, принявши святое учение, вдохновляли на подвиги верности всех, кто донес и до нас весть спасения. Помоги нам, Господь, эту весть о Христе в мир нести, словно факел горящий, чтобы те, кто блуждает еще в темноте, через нас путь нашли настоящий, чтобы чудную весть о Христовой любви мы бы многим еще передали, чтобы души к Христу с покаянием шли, верный путь для себя избирая. Вспомнить пройденный путь мы сегодня хотим и Отцу вознести благодарность, чтобы только Господь возвеличен здесь был, чтобы имя Его прославлялось. Аминь.